Мечтаете о живом огне в своей квартире? Это возможно. Встраиваемый камин – это современный и стильный источник тепла и уюта, который легко интегрируется в любое пространство. Создайте эстетичную атмосферу тепла и уюта в своем доме, независимо от погоды за окном. Это не просто обогрев, а создание особой атмосферы. Современные встраиваемые камины оснащены множеством функций: дистанционное управление, регулировка интенсивности пламени, таймер, а некоторые модели даже имеют звуковой эффект потрескивания дров. Превратите свой дом в настоящий очаг уюта. Записывайтесь на первый визит в салон. Ссылка в шапке профиля.